Блядь, да я еще тут, я живая. Ладно, конечно, будет, когда тебя не станет. Нет. Ну давай. Давай договоримся, что когда меня не станет, ты не будешь плакать. Знаешь, нет, и ты не будешь страдать. Ну ты будешь знать, вообще такой ебать. Можно даже меня куда-нибудь завещать на изучение. Кстати! Да! Реально, нормальная тема. А пожертвовать твоим фондом? Да, можно. Даже если ты на этом денег не работаешь. Даже? Даже если ты про такую формулировку, Ну, в смысле? даже если я заработаю, то есть ты не хотел сказать, даже если ничего на этом не заработаешь. Нет. Ну, я думала, ты хочешь безвозмездно ему пожертвовать. Ну да. От слова пожертвовать. Да. А дальше я добавила, что если ты на этом что-то заработаешь, то ты будешь типа как пожелаешь, обслужить. А можно сейчас предложение? Там у меня охуенные органы есть. Парочку точно А дадут. как же ты предложение? Интересно, есть люди, которые продали какой-то свой офис, посмотрели почту, что пойти. Я не наблюдаю, это фонд, но как бы как мы поняли, каждый был столик. Какой мы с тобой сегодня такие веселые. Вообще. Какой аж необыкновенный. Необыкновенная. Целая вселенная, необыкновенная моя. Вот это поворот. Солнце, смотри, солнце прям напротив меня, оно как-то в меня светит. Если вот так я буду продолжать летать, то я буду писать, что он светится по мне. Вот так, оно и меня так. Я знаю. Ну, ты просто об этом не подумай. Оно как будто ты назад ставишь. Только меня то самое. Да. У нас сегодня такое хорошее настроение из-за того, что мы потренировались с утра. У меня такое настроение каждый день. А вот всегда Да. Из-за того, что ты потренировалась с утра. я всегда тебя слушала. Даже на раунах. Может, из-за этого? Ты с самого утра взбодрилась? Да. А потом еще вот это. А, Да. блядь, все берут абонемент за 7 тысяч раз, ладно, так на меня хорошо влияет. Сколько стоит мое хорошее настроение? Всего лишь 7 тысяч, да. 7 тысяч разделить на 30. Ладно. А 7, подожди, Ну, это где-то по 222.
Видишь хорошее настроение, да? Да. Как будет не выедет. Просто как будто не поэт, как будто он просто действительно на месяц 4 недели, 4 месяца. Но неужели ты будешь на этот день потратить? Конечно, нет. На Фрайдере мы ходили каждый день. Эй, Даже бывало по 2, по 3 тренировки. Потому что там сделали, короче, а потом сделали уже за день, Потом 2 недели платных тренировок. потом, да, платные, мы уже тянули. И было в коронавирусе. Ну, как думаю, можно. Да. Потому что, когда ты каждый день ходишь, ты уже втягиваешься, и можно реально, не на всю силу вот это вот убиваться, хотя все равно это было тяжело. Да и я ходила, да. Да. Ну, как ты ходила, тоже такое, да.